Большая энциклопедия природы. Я Заяц, добро пожаловать в Большую энциклопедию природы. В этой книге рассказывается о мире животных. И в каждой главе мистер Медведь поведает вам историю о каждом из нас. Давайте, нельзя опаздывать. Детки, держитесь вместе, не отставайте. Сейчас будет порожек. Готовы? Прыгаем. Давай, прыгай! Давай, давай! Что происходит? Простите. Теперь у нас новая книга. Истории медведя всегда такие интересные. Такие же интересные, как и мы. Где он? Я его не вижу. Должно быть, он добрался до меда на пасеке. Я так хочу послушать его истории. Он идет. Я вижу его. Скорее прыгай. Вижу, вы все в сборе. Итак, сегодня мы открываем новую главу Большой энциклопедии природы. Я расскажу вам про утку. Доброе утро. Доброе утро. Удачной рыбалки. Пойдем посмотрим, что делает курица. Здравствуйте, друзья. Сюрприз. Как мы себя напугали. Мы идем проверить, клюет ли рыбка. Можно мне пойти с вами? Нет, ты должна пойти, чтобы поймать рыбу для больной мамы. Спасибо. Это еще не все. Возьми, мы захватили ее для тебя. Удочка. Большое спасибо. Не за что. Должны же мы чем-то помочь. Эй, вы! Доброе утро, матушка-курица. Доброе утро. Я слышала ваш разговор. Будьте осторожны. Река очень глубокая, а моя дочь не умеет плавать. Договорились? Мама, не волнуйся. Они хорошо плавают. Мы присмотрим за ней. Будьте спокойны, матушка-курица. Вам не о чем волноваться. Я верю вам, ребята. Но будьте осторожны. И не задерживайтесь. Пока. Вот это жизнь! Лучшей погоды для рыбалки нельзя и желать. И где же река? За тем холмом. Она здесь! Идем скорее! Как здорово! Не могу дождаться, когда я наловлю рыбы. Я тоже. Нужно перейти мостик. Справишься? Помогите! Иди медленно, старайся поддерживать равновесие. Почти дошла. Присоединяйся, вода замечательная. Что ты говоришь, она ж не умеет плавать. Вместо того, чтобы подвергать ее опасности, лучше бы помог ей. Давай, забирайся мне на спину. Ладно. Ой, я потеряла удочку. Что? Я потеряла удочку. Селезень, помоги. Курочка потеряла удочку. Сейчас. Нашел? Еще.
Что ты там копаешься? Я все осмотрел, но не могу ее найти. Не могла же она исчезнуть. Я сам поищу. Это все из-за меня. Не волнуйся, я нашел ее. Вот твоя удочка. Держи. Ты такой добрый. Где ты ее искал? Она зацепилась за бревно. Ее заметил бы даже слепой. Значит, мне нужны очки. Пойдем, не будем терять время. Ух ты, здесь полно рыбы. Оставайся на безопасном расстоянии. Наблюдай, как мы рыбачим, и учись. Какая большая! Смотри, какую рыбу я поймал. Что? Если селезень смог поймать такую рыбу, я смогу выловить 10. Вот это да! Наверное, было нелегко ее поймать. Не так уж и сложно. Она придется кстати твоей больной матери. Попробуй выловить еще. Большое спасибо. Пора вытягивать сеть. Эй! Сеть полна рыбы. Кто-нибудь может мне помочь? Я вытащил сеть, и она очень тяжелая. Я помогу. Какой богатый улов. Да, а ты хвастался, когда поймал лишь одну. Должен признать, что она большая. Но селезень поймал одну рыбу, а я много. Я отдаю их тебе. Спасибо. Вы оба такие щедрые. Это самое малое, что я могу сделать. Не так ли, селезень? О чем он говорит? Ух ты, вы это видели? Я ее поймаю. Давай посмотрим, сколько рыбы мы сможем наловить. Улов будет небольшим, если мы будем просто смотреть, как селезень ловит по одной рыбешке. Идем, идем! Куда это вы направляетесь? Какой удачный день! Сегодня у меня будет пир. О да! Сначала я съем вас, а затем вашу рыбу. Обожаю свежую рыбу. Там пещера, спрячемся в ней. А теперь ваша очередь. Боюсь, он может до нас добраться. Мне кажется, здесь безопасно. Нет, нужно найти более безопасное место. Погодите, мои крылатые друзья. Он нас поймает. Подожди. Не оставляй меня. Я не могу, я не хочу умирать. Беги. Не оставляй меня, мне страшно. Спрячусь в воде. Помогите, мама. Вот это рыба. Помогите. Нет. Я лечу, держись. Держись. Помогите, мама. Вернись, вернись.
Проклятый орел забрал ее. Что я теперь скажу матушке-курочке? Он забрал ее? Ты спрятался, оставив нашу подругу одну? Иначе меня бы съел орел. Что? Ты должен был ее спрятать. Когда все хорошо, ты называешь ее другом, но в опасности бросаешь одну. Ты прав. Но у меня вся жизнь пронеслась перед глазами. Это ужасно. Мог бы хотя бы попытаться. Ты думала, тот глупец мог тебя спасти? Надеюсь, это они. Кто пришел? Эй! Как странно. Никто не отвечает. Может быть, они дома у гуся? Вот сеть. Значит, они вернулись. Эй! Здесь есть кто-нибудь? Нужно найти мою малышку. Цыпочка! Цыпочка! Какой же я трус! Нужно попытаться спасти ее. Это ее перышко. Кто это? Это же селезень из долины. Что с тобой, селезень? Ты в порядке? А, Белочка, это ты? Что происходит? Что ты здесь делаешь? Орел похитил курочку. Что? Орел отнес ее в свое гнездо? Да, и я должен вернуть ее, чего бы мне это ни стоило. Туда невозможно добраться. Его гнездо на самой вершине скалы. Я должен это сделать, должен ее спасти, во что бы то ни стало. Нужно ему помочь. Раз ты настроен столь решительно, я покажу тебе дорогу и постараюсь помочь. Идем. Пошли. Ты настоящий друг. Доченька, где же ты? Я так волнуюсь. Куда она подевалась? Нужно все рассказать матушке-курочке. Рассказать все, что произошло. Она намного храбрее меня, а я такой трус. Мне даже не хватает храбрости все ей рассказать. Когда все хорошо, ты называешь ее подругой, но бросаешь во время опасности.
Тебе больше никто никогда не будет верить. Что я наделал? Нужно ее найти и спасти. Мы почти пришли. Вот здесь. Твоя подруга там. Идем. После такого перелета у меня разыгрался аппетит. Орел летит. Где мой ужин? Что за шутки? Я так голоден, что могу упасть в обморок. Ей удалось бежать. Нужно ее найти. Ну как? Разделимся. Так у нас будет больше шансов ее отыскать. Что за голоса? Селезень в опасности. Не волнуйся. Я поймаю тебя прежде, чем ты упадешь. Отпусти моего друга, уродливое чудовище. Тебе нужна я. Стой, где стоишь. Я вернусь. Ты просто трус. Достаточно, бежим. Где вы? Мы здесь. Я покажу этому орлу. Догони меня, если сможешь. Вернись! Залезай! Вода чудесная. Попался. Селезень убил орла. Ну где же он сам? Селезень! Селезень! Селезень, где ты? Селезень! Подождите. Как же я рад вас видеть. А, это ты. Мы не можем отыскать селезня. Привет, гусь. Я так рад, что с тобой все в порядке. Мне было так страшно. Ты сможешь меня простить? Хватит болтать. Нужно найти селезня. Не беспокойся, мы найдем его. Сюда. Селезень. Может, он под водой? Где же он? Не плачь, мы его найдем. Ты настоящий герой. Рисковал своей жизнью ради жизни друга, когда я сбежал как последний трус. Селезень, пожалуйста, очнись. Я так рад. Какое счастье! Где курица и белочка? С ними все в порядке? Селезень, мы здесь. Я думал, что уже никогда вас не увижу. Умоляю вас, простите меня. Я бросил вас в минуту опасности, думая только о себе.
Я был уверен, что ты придешь на помощь. Теперь я понимаю, как был неправ. Настоящий друг никогда не оставил бы друзей. Он бы остался и помог, несмотря ни на что. Как и ты. Ты же вернулся, чтобы помочь нам? Нужно отвезти тебя домой, курочка. Твоя мама ждет тебя и очень волнуется. Так прекрасно видеть любящих друг друга друзей. Настоящего друга не так-то легко найти. Можно я буду вашим другом? Ты и так наш друг. Спасибо тебе за помощь. Не за что. Пока. Пока. Утка. Какое место утка занимает среди животных? Это птицы из отряда гусинообразных и семейства утиных. Утки подразделяются на две группы — на плавающих и ныряющих. Сколько насчитывается видов и где они обитают? Существует около 150 видов уток, обитающих по всему миру, за исключением пустынь Африки и Аравийского полуострова. Какой образ жизни ведут? Обычно утки живут стаями, особенно в период миграции, когда перелетают косяками. Утки всегда селятся рядом с водоемами, строя свои гнезда в дуплах или расщелинах деревьев. Как они передвигаются? Утки хорошо передвигаются как по воде, так и по воздуху. Они отлично плавают, некоторые из них и ныряют. В полете они преодолевают тысячи километров, чаще всего летя косяком. Чем они питаются? Главным образом водорослями и моллюсками, но иногда лакомятся насекомыми и мелкими обитателями водоемов. Как они защищаются? Свои гнезда утки стараются строить в труднодоступных местах. Утка самоотверженно защищает утят, привлекая внимание к себе и уводя хищника от гнезда. Какая у них связь с людьми? К сожалению, на уток любят охотиться. Тем не менее, их можно встретить в садах и в парках. Могут ли они жить в городе? Да. В некоторых странах утки зимуют в парках. Им нужен пруд, тишина и покой. Итак, вы все усвоили? Мораль всей истории такова. В случае опасности лучше оставаться с друзьями. Смотрите, кто к нам спешит. Фильм подготовлен на студии Warm Sound. Перевод Елены Поповой, звукорежиссер Сергей Лалетин, текст читали Мария Косяк и Лев Редник.